Здравствуйте, меня зовут Олег. Я хотел поблагодарить компанию а, «Двигатель недвижимости». Очень быстро, очень классно, очень хорошо. Буквально за 1,5 часа нам продали квартиру. То, что мы пытались продать больше, чем полгода. Брались многие компании, и ничего не получилось. Спасибо Ивану, спасибо Юлии. Ну, на фоне мечты, которую мы воплотили, вы видите, что получилось. Так что огромное спасибо. Хорошие ребята. Рекомендую обращаться в компанию. Ребята знают цену денег, отрабатывают свои деньги сполна. Больше, чем на 150%.